Замена вентилятора. Перед заменой вентилятора необходимо перекрыть вентили подачи топлива, затем отсоедините шланг подачи и шланг возврата топлива от топливопровода. Снимите защитную крышку горелки, которая расположена в правой боковой части котла. Открутите накидные гайки горелки с правой и левой стороны при помощи гаечного ключа. Отсоедините провода трансформатора розжига, извлеките горелку. Отсоедините гидравлическую трубку от гидравлического цилиндра. Открутите винты крепления и вскройте верхний корпус горелки. Открутите винт вентилятора и отсоедините его. Вставьте новый вентилятор и закрутите винт. После того, как зафиксируете вентилятор, прокрутите его и проверьте свободу вращения. Закройте корпус горелки и закрепите винты крепления. Подсоедините трубку к гидравлическому цилиндру и закрепите крышку шумоглушителя винтами крепления. Установите горелку на место и зафиксируйте гайками. Подключите провода к трансформатору розжига, зафиксируйте в кронштейн при помощи крепежной втулки. Закрепите винтами крышку горелки.